В наше время любое событие, действие быстро подхватывается интернет-ресурсами, и зачастую публикуемая информация не соответствует действительности. Дезинформация, клевета и оскорбление. К сожалению, все чаще виртуальный мир выглядит именно так. Об обратной стороне глобальной сети далее. Лайки, подписчики и своя собственная аудитория в интернет-пространстве – мечта любого современного человека, кто хочет оказаться в центре внимания и рассказывать о своей жизни. Таких людей мы называем блогерами. Правда, тут есть и обратная сторона, тем более, когда дело касается политики и лжеобвинений в адрес некоторых представителей власти и не только. Каждый вброс, комментарий, подхваченная недостоверная информация становится наживкой в раскрутке аккаунтов. Тем более, когда админы некоторых групп прячутся за завесой ника. Это все паблики, каждый хочет себя, знаете, понимаете, вот из-за каких-то лайков, каждый себе, даже вы, если вы более внимательно будете, некоторые люди, там в основном делают фотошоп. На некоторых машинах какие-то слова, там куда-то Кадырова наклеили, куда-то Евкурова наклеили. Но это мы должны понимать, у нас что, своей головы нету. Мы взрослые люди, мы должны этого понимать. И каждый, чтобы свою аудиторию себе накопить, раскрутить и всякую вот эту закидывать, вот. Кто весь враг, наш враг, я вам скажу, это интернет. Это он делает, а не люди. И такое впечатление, как будто мы все, это я сейчас хотите, вообще я говорю. Такое мне впечатление, как будто мы через интернет завоевываем весь мир. Дела никто не делает, не смотрит, что, как происходит, почему. Никто не выясняет через интернет, это так сказал. Но это неправильно, ребята, это мое мнение. Словом, кому как не Рустаму Шакриеву это знать. В просторах Рунета популярный блогер с многочисленными фолловерами. В отличие от многих пабликов, свою личность не скрывает, да и скрывать не собирается. Более того, уверен, что в решении важных политических вопросов люди предпочитают верить слухам и вбросом в интернет, тем самым разжигая межнациональную рознь. Те люди, которые вообще вот эту ситуацию вот подняли, это люди, которые это мутят, этих людей среди нас нету вообще. Хотя мы думаем, да, что они среди нас есть. Вот просто элементарно скажу, даже не скажу я имя человека, звоню человеку, другу своему, я говорю, ты где? Он говорит, я еду с кортеджа. Я говорю, какой кортедж, куда ты едешь? Он говорит, ну все собрались, едут. Я говорю, а ты куда? Ну все едут, говорит, и я еду. Понимаете, вот так же там все остальные люди, все едут, да, все пошли, я пошел. Он такого не может быть. Мы должны знать, куда мы идем, зачем мы идем, для чего мы идем. Мы не хотим полностью вот основу узнать, мы сразу вот так смотрим и начинаем суету наводить. Это неправильно. Это лично мое мнение. Нужно определить, где чьи границы там. Это мы должны этого понимать. И не надо из-за этого хаос поднимать. Ребята, как бы тут ни было, это мое мнение. Одна капля крови не стоит никаких земель, какая бы эта земля большая ни была. Но мы видим, что все к этому идет. И две братские народы хотят их стравить. Я еще раз скажу, я всю свою сознательную жизнь живу за пределы республики. Мы должны одно понимать. Тут мы живем, тут нас много, ингушей, там чеченцев много, но которые за пределом республики находятся. Наши братья. Им нужна поддержка. Они как себя там чувствуют братьями, но в данный момент мы их тоже братство там портим. Мы это должны понимать. В попытке дестабилизировать ситуацию многие просто забывают об ингушском менталитете, да и просто об элементарных нормах приличия, виртуальной реальности, и что, несмотря на любые обстоятельства, ЭС-дел пока еще никто не отменял. Ингуши – это сдержанный народ, и они никогда не позволят себе нецензурную лексику в адрес другого человека. Поэтому эти оскорбительные посты, эти комментарии, которые пишут под постами людей, я думаю, что это люди невоспитанные и которых дома не учат тому, как нужно разговаривать с другими людьми. Манипулировать молодежью и толкать на необдуманные шаги, вероятнее всего, может привести к далеко нежелательным последствиям. Словом, практика раздора общества в интернете, судя по комментариям некоторых лиц, шифрующихся под никнеймами и пустых левых страничек, довольно распространенная. Поэтому без особого внимания такие люди не упускают ни один пост. Ну, это виртуальное пространство. Плохо, что люди, которые... практически большинство людей, которые какие-то ведут свои комментарии или какие-то свои мнения высказывают, это люди, очень далекие от того, что они обсуждают и что они осуждают. В этом плане, да, легко спрятаться за углом, не называть себя и говорить все, что угодно, не боясь ответственности и ответа. Это легко, поэтому большинство людей так и делают. Было бы хорошо, если бы каждый занимался своим делом. Если он производственник, занимайся своим производством. Если ты историк, занимайся историей.
А то получается в интернете, да, там никто никого не знает, и все очень смелые, могут давать комментарии по таким вопросам, ну, которые настолько далеки от понимания, что даже не могу это комментировать. Это очень неправильно. То, что касается интернета сегодня, каждый имеет право на свое мнение, высказать свое мнение. Но я считаю, высказывание должно быть в пределах войнахской этики, общечеловеческой, тем более войнахской. Мы обязаны помнить, знать, что сказанное сегодня в сети не вырубишь, что называется, топором через 100 лет. И это может навредить нам и сегодня, и завтра, и через десятки лет. Во всей этой ситуации крайними становятся все. Исключением не стали и телевизионщики, которых пытаются обвинить в некомпетентности. Однако эти попытки тщетны, поскольку передавать официальную информацию из первых уст – главная обязанность журналистов национального телеканала. И информация для тех, кто считает, что может спокойно распространять ложь в глобальной сети, за клевету грозит уголовная ответственность. Статья 130 УК РФ. Зелимхан Калоев, Гапур Чахкиев, Новости 24.